Ноябрь 63 начался с невиданных очередей за хлебом. Эти кадры сняты тогда же, но хлеб на экране был всего лишь пропагандистской обманкой, кинотрюком. Вскоре исчезли колбаса, мясо, масло. Слово «дефицит» прочно вошло в лексикон строителей коммунизма. В прессе сообщили о затруднениях в снабжении населения продовольствием, но в кино не показали. Да, страну преследовали катастрофические неурожаи, а колхозники, получив, наконец, паспорта, разбегались по городам. Да, пришлось тратить золото на канадскую пшеницу, оказывая при этом помощь Кубе и другим слаборазвитым друзьям. А засеянная вокруг кукуруза гнила под открытым небом. Но все же главная причина была, видимо, в другом. Никита Хрущев, человек с пятиклассным образованием, став новым хозяином страны, решил объявить войну парт-номенклатуре. Та, похоже, ответила саботажем. Расчет был прост. Народ взвоит, и тогда ему можно будет предъявить истинного виновника хаоса. А пока на экране отдувались стрелочники из рядовых. Под это и новый киножанр испекли фильетон донос. Для нашего человека, поди, дело привычное и понятное. Хлеб – наше наибольшее богатство. З малечку вчили нас любити хліб, дорожити кожною крихіткою, в який великий труд народу. Та для деяких це марна наука. Галина з Зикунова, адреса Біла Церква, вулиця Франка, 20, рік народження, 28. У цієї господині. Хліб засіб збагачення. Відгодівля свиней, птиці поставлена широко, дешево і вигідно. Кому вигідно? Тунеядцям, дармоїдам, що втратили честь і совість, таким, як Галина Зикунова.